Всем привет, меня зовут Яна, мне 22 года и уже 8 лет я занимаюсь стройкой. Так, то есть вы уже с 14 лет работаете на стройке? Я знаю, в какой последовательности делать ваш ремонт. А на HeadHunter у вас написано, что вы раньше бижутерию продавали. Сначала мы делаем электрику, потом сантехнику, потом... Так, хватит. Хватит слушать тех, кто ни разу не делал ремонт. Хватит слушать знакомых, соседей, читать домовые чаты. Ремонт вашей мечты находится не там. Лучше оставляйте заявку на бесплатный замер и получите подробную консультацию с вашего будущего ремонта.